Всем привет, друзья! Мы находимся в Индиго-арене, где проходит Индиго куб Батл Кап и раз мы уже тут, чем бы не взять интервью у владельца Индиго-арены, Меня зовут Артур Ермолаев. Спасибо большое, что вы к нам приехали, спасибо, что участвуете в нашем кубке. Нам всегда очень приятно, когда на наши турниры аматорские приезжают ребята из разных городов. Это уже постоянное явление. И Для нас це какой-то знак того, що ми делаем что то не просто масштаби там города Дніпропетровська или Города Дніпро, а что-то, чим интересуется вся наша страна. Розкажіть трошки про цю арену. Вона, як ми бачимо, може конкурувати э, з найбільшими найвідомішими аренами не тільки України, а й Європи. Як швидко ви її побудували і які у вас плани на неї? Порядка полугода у нас ушло на строительство, около чуть больше полугода у нас ушло на проектирование, на разработку всієї концепції і на ну, тщательную проработку бізнес-плану, по которому ми на сегодняшний день двигаемся. Какие у нас планы? На сегодняшний день мы хотим, так как это первый проект подобных проектов, подобного масштаба и глубины организаторской части в стране на сегодняшний день не существует, ну как бы первые, кто это все делают, нам надо отработать это все, нам надо провести определенное количество турниров, чтобы получить полную уверенность в том, что мы в состоянии это все масштабировать. І однозначно у нас є ідея виводити це не в рамках одного комп'ютерного клубу, а створити велику інфраструктуру, вполне можливо міжнародну, по кіберспорту. Для проведення багатьох івентів потрібна масштабна підтримка, в тому числі партнерів. Можете, я знаю, що ви заполучили багатьох великих партнерів, в тому числі можете трішки розповісти про них і от чим саме федера, приваблива федерація та от саме Arena як місце проведення турнірів. Совершенно верно. У нас достаточно много крупных партнеров, которые с нами сотрудничают. То есть если мы говорим о Виндиго Арене, то здесь у нас ключевой партнер является компания Asus Republic of Gamers, которая также является поставщиком оборудования и главным спонсором Виндиго Арены. Если мы говорим о Федерации Киберспорта Украины, то мы на сегодняшний день сотрудничаем с многими крупными компаниями, находимся в, переговоре, в переговорах с большим количеством крупных компаний с целью также развивать киберспорт. Многим компаниям, которые имеют отношение к IT-отрасли или просто хотят заполучить свое внимание среди нашей целевой аудитории, очень интересно заниматься развитием киберспорта в том числе. Таким образом, мы подписали в этом году контракт с компанией Soft Construct, с которой мы будем проводить самый крупный аматорский турнир по двум дисциплинам Counter-Strike Global Offensive и Dota с призовыми в миллион гривен. То, что будет очень таким знаковим історичним സംഭവством в аматорському кіберспорті в Україні, тому що навіть близько ніколи не проводилось турнірів таких масштабів серед любителів. Для проведення турніру потрібна підтримка в медіапросторі. Як ви просуваєте от саме всі свої івенти онлайн, як ви працюєте з людьми, от які, мол, приходять в Windig Arena або просто з кола Однозначно наша целевая аудитория и все, кто интересуется киберспортом, они присутствуют в социальных сетях. У нас есть все наши паблики в социальных сетях, они полностью отражают все, что происходит у нас с точки зрения проектов. Также мы достаточно продуктивно вот проработали даже телевидение. Мы сегодня подписали, ну не сегодня, мы на сегодняшний день уже подписали договор о сотрудничестве с каналом Экспорт.ua, который будет тоже транслировать турниры, которые проводит Федерация киберспорта Украины по телевизору. Взагалі киберспорт – это такая уникальная вещь, там может відбуватися майже все, что завгодно, дуже много эмоций, дуже много чего. Расскажите трошки, что вам подобається в киберспорте, что вас заставляет его любить и смотреть? Мне лично очень нравится тот отзыв, который мы получаем от публики. То есть мы видим, когда даже будучи первопроходцами в этом, когда мы организовываем турниры, однозначно бывают какие-то моменты с точки зрения организации, когда они не идеально проходят. Но, тем не менее, наша аудитория очень лояльная. Они очень положительно относятся к тем инициативам, что мы делаем. Мы видим Большой спрос к этому. Мы видим, как киберспорт развивается, и мы видим, как украинские киберспортсмены, киберспортсмены занимают свои места на мировом уровне. И для нас это самый большой стимул. Для нас самый большой стимул ⁇ это чтобы через несколько лет с помощью той инфраструктуры, что мы создаем, появлялись все больше и больше новых имен, которые выступают на профессиональной международной сцене. і представляють Україну на міжнародних чемпіонатах, можливо, навіть коли-небудь олімпійських іграх. Зовсім скоро, залишається лише трішки більше місяця до нового року. Які у вас плани до цього періоду і що ви плануєте на наступний рік, крім вже двох названих турнірів? У нас заплановано кілька середнього масштабу турнірів до кінця цього року. А то есть ми проводимо, як федерація, сьогодні прийтка 10 турнірів в місяць в різних містах, то есть у нас є представництво в 23 областях України. И там, собственно, мы проводим с какой-то периодичностью турниры. Это все можно прочитать. График наших турниров мы его везде публикуем. Это то, что мы планируем до конца года. На 2019 год у нас достаточно большие планы. Мы сейчас находимся на финальной стадии там, запуска студенческой лиги на базе Днепропетровской области среди высших учебных заведений. Также в 2019 году хотим этот проект попытаться уже запустить на всеукраинском уровне. Мы находимся на более ранней, но также достаточно конкретной стадии запуска корпоративной лиги, там, где у нас уже есть там группа наших партнеров, с которыми мы сегодня сотрудничаем которые хотят сделать лигу между крупными компаниями Украины тоже в киберспорте. И это тоже у нас стоит в планах на 2019 год. Наш всеукраинский турнир, это будет тоже проходить в 2019 году, точнее их даже будет два в 2019 году по одному миллиону. Ну и за счет того, что мы сейчас достаточно бурно растем, мы сейчас очень активно занимаемся продвижением, мы очень много сделали за последний год, я даже не могу представить, где мы будем в конце следующего года относительно нашей организации, потому что, когда мы это все начинали год назад, мы даже не ожидали, что будет такой большой рост и такой будет большой успех в нашей Федерации киберспорта Украины. Корпоративная лига, это звучит очень прикольно, особенно, если самим брать этому участь. Вот, Ланет Плей також є партнером Федерации Киберспорту. Что вы можете сказать вот про наших партнеров? Уверен, что мы будем плодотворно в будущем сотрудничать. Мы уже э, договорились о запуске первого онлайн-турнира. Мы увидим то, как мы это проведем. Ланет увидит то, какие хваты получаются, какой интерес к этому всему. И я уверен в том, что мы в будущем вместе также будем строить инфраструктуру киберспорта. Я знаю, что Федерация планирует сделать свою платформу. Можете немножко про нее рассказать? Да. Мы сейчас начали разрабатывать и будем через несколько месяцев уже выпускать в продакшн полноценную киберспортивную платформу на базе Федерации киберспорта Украины. Что в этом себе будет заключать? Это будет своего рода хаб, где люди смогут зарегистрироваться, подобрать себе команду, управлять этой командой. Также там поиск игроков будет и поиск команд среди игроков. То есть мы это уже сегодня видим, исходя из наших турниров, какое большое количество людей хочет участвовать, но по той или иной причине не собрала свою команду. Все наши турниры, которые мы проводим, мы будем также проводить через эту платформу, которая будет позволять отображать рейтинг, индивидуальный и групповой рейтинг, точнее рейтинг самой команды, что позволит как-то централизовать и полностью всю статистику, которая проводится на базе аматорского киберспорта в Украине. Какой это даст нам плюс? Это даст нам плюс того, что уже к концу следующего года, когда эта платформа будет что-то из себя представлять, и когда она уже будет наполнена какими-то данными и статистикой, уже профессиональные организации, у которых на сегодняшний день с точки зрения поиска полупрофессиональных игроков и также у полупрофессиональных игроков, которые хотят себя где-то проявить, Сегодня есть определенный вакуум, им сегодня неоткуда брать новые таланты. Это как раз та платформа, которая позволит обнаружить эти таланты, позволит людям, которые нашим участникам турниров, которые ездят по всей стране, проявить себя и показать все на национальном уровне, в статистике и достаточно красочно. А какие дисциплины будут найти платформе? На сегодняшний день разрабатываются дисциплины по Counter-Strike и по Dota. А майбутнем года расширение на Однозначно, однозначно. Опять же, за счет того, что мы делаем все достаточно быстро и стартуем с точки нуля, мы вынуждены отдавать какие-то приоритеты. Но мы однозначно видим рост популярности других игр, мы видим рост популярности Player Unknown, мы видим рост популярности Fortnite. И по мере того, как эти игры будут адаптироваться под киберспорт, потому что они тоже на сегодняшний день не оптимально адаптированы под киберспорт. І по мірі того, як ми будемо осваювати нові продукти, нові проєкти, звісно, ми будемо додати ігри. Друзі, нагадую, що це був Артур Єрмолаєв, голова Федерації кіберспорту України та власник Індії Арени. Що ж, а турнір Попап продовжується, ми будемо за ним слідкувати далі. Ну а поки дякую вам. Дякую.